А всім, хто тільки приєднався до нас, нагадуємо, що в прямому ефірі йде телемарафон Любов, милосердство і транслюється він в прямому ефірі. І з нами на зв'язку знову моя колега Олена Шевчук. Доброго дня, глядачі, доброго дня студія. Нагадую, що наш імпровізований телевізійний майданчик знаходиться біля храму, в ім'я святителя Луки Кримського. І до нас вже приєдналися творчі люди, приєдналися художники, майстри об'єднання, колорит. Будемо з ними спілкуватися. Доброго дня! Як ви доброго ставитесь день. до марафону, як ви ставитесь до молитві, Замечательно, прекрасно. Ми, як услышали в марафоні, не могли, звісно залишатися залишитися равнодушним. І сьогодні, в цей день, в один праздник, ми хочемо пожелать от имени всех наших художников, всем больным деткам скорейшего выздоровления. А пожелания, сказанные в такой благостный день, я думаю, быстрее исполнится и Господь нас поддержит. И сегодня мы от имени художников нашего городского объединения хотим передать в отделение детской гематологии работы, картины наших художников. Мы ну, как бы уже знакомы с этим отделением, уже картины находятся там. И мы хотим сказать хорошее слово, ну такие добрые слова поддержки врачам, которые отдают все себя, всю жизнь свою борьбе с этим страшным заболеванием, поддержать родителей. И пусть эти картины, которые будут находиться, пусть они вас радуют, пусть они дают вам жизненную силу. Ну и очень хочется, чтобы все беды ушли, а впереди была счастливая, здоровая жизнь. Милосердя. Головне милосердя есть еще художник, який хоче передать свою картину так в відділенню онкогематології. Я очень рад в этот день благовещения, праздник благовещения иметь честь передать свою картину именно для детского лечебного учреждения, которое называется Зорька. Это светлая жизнеутверждающая картина, я надеюсь, будет радовать э, сердца маленьких пациентов. Э, и надеюсь, что моя картина будет, э, ну, вы видите, какая тематика этой картины, будет э, созвучна тем целям, благородным и задачам, которые ставят перед собой персонал этого учреждения лечебного. Ну и еще вы хотите подаровать, так, мапу Запорожья? Так, так. Да, мы хотим еще передать карту Запорожья, рисованную, для того, чтобы детки знали и видели, в каком прекрасном городе мы живем, и чтобы у них это тоже был стимул к выздоровлению. Марафон тревая.